Красота. Охрененно. Просто опупенно. И наконец-то выпал снег. Я его уже сегодня подгребал. Правда, я это не снимал, но вообще не об этом. Слава богу, что он выпал. Да. Короче, я разжег огонь. Я смог. Благодаря бензину, вот он стоит. И потратил я вообще ничего. То есть я вообще мало потратил. То есть бензин где-то вот столько тут. Не могу показать. Вот столько. Вот столько где-то у меня есть бензина. То есть очень мало потратил. Вот. Вот. Ты говоришь, что зимой нельзя разжечь костер. Если сильно захотеть, можно сделать все, что хочешь. Да. Вот. Круто. И разжег я его благодаря бензину, бумаге и вот такой вот хрени. Не знаю, что это такое, но... Не знаю, но я забыл, как эта хрень называется. В общем, если ее поджечь, она охрененно горит. То есть ее... Даже подув на нее, она почти не потухнет. Смотря как подуть еще. Вот. Жмяк. И все.